В холодный осенний вечер 2005 года, в маленькой, обшарпанной квартире на окраине Москвы, Анна сидела на краю продавленной кровати, уставившись в пустоту. Ее руки дрожали, сжимая тонкий конверт с деньгами, жалкие 50 тысяч рублей, которые казались ей целым состоянием. Перед ней, в старой колыбельке, мирно спали двое крошечных близнецов, мальчик и девочка, родившиеся всего 2 недели назад. Их личики, розовые и невинные, были так похожи друг на друга, крошечные копии ее самой, с темными волосиками и большими глазами, которые еще не успели открыть миру все свои секреты. Анна не могла отвести взгляд. Слезы катились по ее щекам, горячие и соленые, падая на потрепанное одеяло. «Как я могу это сделать?» — шептала она себе под нос, голос срываясь от отчаяния. «Они — моя кровь, моя жизнь». Но реальность была беспощадна. Муж бросил ее еще во время беременности, оставив с долгами и без работы. Квартира вот-вот уйдет за неуплату, а еды в холодильнике хватит лишь на пару дней. Она пыталась найти выход, обращалась в социальные службы, просила помощи у родственников, но все двери захлопывались. И вот, через знакомую, она услышала о богатой женщине по имени Ольга, которая отчаянно хотела детей, но не могла родить сама. Ольга предложила деньги, достаточно, чтобы Анна смогла встать на ноги, оплатить долги и начать новую жизнь. Но цена была невыносимой. Анна вспоминала, как встретилась с Ольгой в кафе на Арбате. Та была элегантной, в дорогом пальто, с грустными глазами, полными тоски. «Я дам им все», — сказала Ольга мягко, — «образование, дом, любовь. Ты спасаешь меня, Анна. И себя тоже». Анна кивнула тогда, но теперь, в тишине ночи, ее сердце разрывалось. Она наклонилась над колыбелькой, поцеловала каждого малыша в лобик, вдыхая их молочный запах. «Простите меня, мои солнышки», — прошептала она, — «мама любит вас». Навсегда. На следующий день Ольга забрала близнецов. Анна стояла у окна, глядя, как черный Мерседес уезжает по мокрой от дождя улице, унося ее детей в неизвестность. Она рухнула на пол, рыдая так, будто мир кончился. Это был конец одной жизни и начало другой, полной вины, одиночества и бесконечных «а если бы». Прошло 20 лет. Анна теперь жила в маленьком городке под Москвой, работая медсестрой в местной больнице. Ей было 45, и годы оставили след, седые пряди в волосах, морщинки вокруг глаз от бессонных ночей. Она никогда не вышла замуж снова, не родила других детей. Каждый день она думала о своих близнецах, Максиме и Марии, так она их назвала втайне от Ольги. Она представляла, какими они выросли, умными, красивыми, успешными. Но реальность была иной, Анна жила в страхе, что они ненавидят ее, что Ольга рассказала им правду, и они видят в ней лишь предательницу. Жизнь Анны была тихой, но наполненной маленькими актами доброты. Она помогала соседям, носила продукты старушки из квартиры напротив, сидела с детьми подруги, когда-то работала в ночную смену. «Доброта – это все, что у меня осталось», – говорила она себе. В больнице пациенты любили ее за теплоту, она не просто колола уколы, она слушала истории, держала за руку, утешала. Но внутри нее зияла пустота, которую ничто не могло заполнить. Однажды, в обычный будний день сентября 2025 года, Анна возвращалась с работы. Осень снова была холодной, как 20 лет назад, и она куталась в старое пальто. Подходя к дому, она заметила у подъезда незнакомую машину, серебристый седан с московскими номерами. Сердце ёкнуло, кто мог приехать? Она вошла в подъезд, и на лестнице ее ждала женщина, элегантная, с сидеющими волосами, в дорогом костюме. Ольга. Анна узнала ее мгновенно, несмотря на годы. «Анна», голос Ольги дрожал, «можно поговорить?» Они поднялись в квартиру. Анна заварила чай, руки тряслись, как в тот вечер. Ольга села за стол, ее глаза были красными от слез. «Я пришла, потому что я не могу больше молчать. Дети, Максим и Мария, они знают». Анна замерла, чашка выскользнула из рук, разбившись о половине. «Знают, оба мне», — Ольга кивнула. «Я не хотела рассказывать, но жизнь распорядилась иначе. 2 года назад у меня диагностировали рак. Я боролась, но это неизбежно.
Я решила, что они должны узнать правду перед тем, как я уйду. Анна почувствовала, как мир кружится. И, что они сказали? Они ненавидят меня. Ольга покачала головой, слезы покатились по ее щекам. Нет, Анна, они хотят увидеть тебя. Они понимают. Я рассказала им о твоей ситуации, о том, как ты жертвовала собой. Они выросли в любви, но всегда чувствовали, что чего-то не хватает. Мария, врач, как ты мечтала. Максим, инженер, строит мосты, соединяет людей. Они добрые, Анна, как ты. Анна не могла поверить. Она сидела, обхватив голову руками, рыдая. Я думала, они меня проклянут. Я продала их, как вещь. Нет, мягко сказала Ольга, ты дала им шанс. И мне тоже. Мы все, одна семья теперь. Приезжай в Москву. Они ждут. На следующий день Анна села в поезд до Москвы. Ее сердце колотилось, как барабан. Она не спала всю ночь, вспоминая каждую минуту той ночи 20 лет назад. Что, если они не простят? Что, если шок слишком велик? В Москве Ольга встретила ее на вокзале. Они поехали в большой дом на Рублевке, особняк с садом, где Анна никогда не бывала. Когда машина остановилась, дверь дома открылась, и на пороге стояли они, Максим и Мария. Им было по 20, высокие, с темными волосами и глазами Анны. Мария, с мягкой улыбкой, в белом свитере, Максим, в джинсах, с легкой щетиной. Анна вышла из машины, ноги подкашивались. Мои дети», – прошептала она. Мария шагнула первой, обняла ее крепко. «Мама, мы так ждали тебя». Максим присоединился, его сильные руки обвели их обеих. «Мы не виним тебя, мы любим тебя». Они вошли в дом. Ольга приготовила ужин, борщ, как любила Анна в молодости. За столом потекли разговоры о детстве близнецов, о их успехах, о мечтах. Мария рассказала, как всегда чувствовала связь с медициной, я думаю, это от тебя. Ольга говорила, что ты была медсестрой. Максим поделился историями о поездках по миру, но добавил, всегда казалось, что дома не хватает кого-то. Анна плакала и смеялась. Она рассказала о своей жизни, о том, как каждый день думала о них. Я не ждала прощения, я просто хотела знать, что вы счастливы. Но это был только начало. Шок, который поверг Анну в трепет, раскрылся позже той ночью. Когда все уснули, Ольга отвела ее в сторону. Есть еще кое-что, Анна. Я не просто взяла детей. Я следила за тобой все эти годы. Анна уставилась на нее. Что? Ольга достала из шкафа коробку, полную писем, фотографий, чеков. Я отправляла тебе деньги анонимно, через знакомых, чтобы оплатить твои долги, помочь с работой. Я видела, как ты помогаешь людям в больнице. Ты, героиня, Анна. Твоя доброта вдохновляла меня растить их такими же. Анна раскрыла коробку, там были фото ее самой, на работе, с пациентами, чеки на переводы, которые она всегда считала удачей или помощью от государства. Почему ты не сказала? Я боялась, что ты заберешь их обратно. Но теперь я вижу, что мы все выиграли от твоего акта мужества. На следующий день близнецы устроили сюрприз. Они отвезли Анну в центр Москвы, в маленькую клинику, где Мария работала волонтером. «Мы хотим, чтобы ты жила с нами, мама», — сказала Мария, «но сначала помоги нам здесь. Твои руки нужны людям». Анна согласилась. Она переехала в Москву, в дом Ольги. Рак Ольги прогрессировал, но последние месяцы были наполнены теплом. Анна ухаживала за ней, как за сестрой, а близнецы окружили обеих любовью. Когда Ольга ушла, они похоронили ее вместе, держась за руки. Жизнь Анны изменилась. Она работала в клинике, с Марией, помогая бедным семьям, тем, кто был в ее положении 20 лет назад. Максим основал фонд помощи матерям-одиночкам, назвав его «Мосты доброты». «Это в честь тебя, мама», — сказал он, — «ты научила нас, что человечность в жертве и прощении». Но неожиданный поворот случился через год. Анна получила письмо от незнакомца, мужчины по имени Сергей, который утверждал, что он отец близнецов. Он ушел 20 лет назад, но теперь, узнав о них через СМИ, фонд Максима стал известным, хотел встретиться. Анна была в шоке, он бросил нас.
Как он смеет? Близнецы отреагировали по-разному. Мария злилась, он не заслуживает. Максим был спокоен, может, в нем тоже есть доброта. Давай дадим шанс. Они встретились в кафе, то же, где Анна когда-то видела Ольгу. Сергей был постаревшим, с виноватым взглядом. «Я был трусом», — сказал он, — «но я изменился. Работал на севере, копил деньги. Хочу помочь теперь». Анна смотрела на него, вспоминая боль. Но видя, как близнецы слушают, она почувствовала силу человечности. «Прощение не для тебя», — сказала она, — «для нас. Оставайся, если хочешь быть частью семьи». Сергей остался. Он вложил сбережения в фонд, помогал в клинике. Не сразу, но постепенно раны зажили. Семья выросла: Анна, близнецы, Сергей и даже память об Ольге. Кульминация пришла в день рождения близнецов. Они собрались в саду, под осенними листьями. Анна стояла, глядя на них, Мария с женихом, молодым врачом, Максим с планами на свадьбу. Сергей готовил шашлыки, шутя. Анна почувствовала слезы счастья. «Я думала, моя жизнь кончена 20 лет назад. Но доброта, она возвращает все». Мария обняла ее: «Ты не продала нас, мама. Ты подарила нам жизнь. Дважды». И в тот момент Анна поняла, человечность – это не слабость, а сила. Она связывает людей через годы, через боль, через шоки. И в конце всегда побеждает любовь. Продолжение истории для достижения 3000 словарей. Я расширю повествование с деталями, диалогами и подтемами. Анна вспоминала свое детство в маленькой деревне под Тулой. Ее мать была такой же, работящей, доброй, но бедной. «Доброта – наш единственный капитал», – говорила она. Анна выросла с этим убеждением, но жизнь в Москве сломала ее. Переезд в столицу за мечтой о лучшем, встреча с Сергеем, молодым, обаятельным, но безответственным. Беременность стала сюрпризом, а его уход – ударом. После продажи близнецов Анна пыталась забыть. Она переехала в подмосковный городок, нашла работу в больнице. Там она встретила Веру, коллегу, ставшую подругой. Вера была одинокой матерью, и Анна помогала ей с сыном. «Ты как ангел», — говорила Вера. Но Анна качала головой: «Я монстр. Я отдала своих детей». Вера не знала правды, но чувствовала боль Анны. Они проводили вечера за чаем, делясь историями. Однажды Вера сказала: «Человечность в том, чтобы вставать после падения. Ты помогаешь всем, Анна. Это искупление». Годы шли. Анна следила за новостями, надеясь мельком увидеть близнецов. Она представляла их в школе, на выпускном, в университете. Но реальность была пустой. Когда Ольга появилась, все изменилось. В поезде Анна размышляла, что, если это сон. В доме она увидела комнаты близнецов, полные книг, фото. На стене висел портрет Ольги с детьми, но теперь добавили место для нее. Первая неделя была эмоциональной. Мария водила Анну по городу: Кремль, парк Горького. «Я всегда мечтала о маме, которая расскажет сказки», — сказала Мария. Анна начала рассказывать о своей деревне, о бабушке. Максим был более замкнутым. «Я злился сначала», — признался он, но Ольга объяснила: «Ты спасла нас от нищеты. Я вижу теперь, ты сильная». Неожиданный терн: через месяц Анна узнала, что Ольга не просто следила, она анонимно помогала Анне найти работу в больнице. «Я знала директора», — призналась Ольга на смертном одре. Анна рыдала: «Ты была моей спасительницей». После смерти Ольги семья сплотилась. Сергей появился неожиданно. Его письмо: «Я видел новости о фонде. Узнал близнецов, они похожи на меня». Анна колебалась, но близнецы настояли на встрече. Встреча была тенс. Сергей рассказал о своей жизни: работа на нефтяных вышках, одиночество, раскаяние. «Я не жду прощения сразу». Мария была скептична, но Максим сказал: «Доброта в шансе на исправление». Сергей доказал себя делом, помог в фонде, ремонтировал клинику. Анна увидела в нем изменения, он стал добрее, человечнее. Эмоциональный клаймакс: на годовщину смерти Ольги они посетили могилу. Анна произнесла речь: «Ольга научила нас, что семья не кровь, а любовь. Мы все, часть этого». Хартварминг конец. Через год Мария вышла замуж, Максим тоже. Анна стала бабушкой. Фонд вырос, помог тысячам.
Анна писала книгу о своей истории «Доброта через годы, вдохновляя других». В финале, сидя с внуками, Анна шептала: «Жизнь шокирует, но человечность исцеляет».